Всем привет! С вами Супер Герлс и ловите от нас видос. И сегодня у нас будет карантинный влог на пикнике. Сегодня мы будем жарить сосиски и картошку на природе. Да, и будем это кушать. А вы не забывайте подписываться на канал, ставить лайки и нажимать на колокольчик. И, кстати, спасибо вам большое за 100 подписчиков в Инстаграме. Подписывайтесь, ссылочка будет здесь. И, конечно же, подписывайтесь на канал. Обязательно добейте нам 100 подписчиков. Ну что ж, мы будем начинать. Поехали! Вот мы уже разожгли костер и помните о технике безопасности. Давай, кидай. Яна тупо. Костер разжигайте только со взрослыми. Давай. Собственно говоря. Давай. Ну, короче, вот еще. Собственно говоря, костер уже готов. Короче, мама, чтоб ты не переживала, мы тут под присмотром взрослых. Да. Ой, боже мой. Ух, тут уже жарко на него смотреть. Бросаем еще палочек. И, наверное, уже все. Посмотрите, какой он большой. Костер у нас уже стал белым, поэтому нам нужно сейчас подвинуть камешки и вот так вот вокруг их обложить. Чтобы не загорелся. Опа. Все, начинаем жарить сосиски. Сильно главное не пускать, чтобы выбили. Ну да. Как-то делаю я все время. Сгорело. Да ничего, нормально. Боже мой, посмотрите, уже сосисочки жарятся. Заметили, что у оператора уже 2 сосиски, а у Яны 1? Потому что одна уже пожарилась. Фух. Жарко. Теперь надо будет помыть картошечку, чтобы она была чистой. Да, она будет в фольге, поэтому ее сильно мыть не надо. И Яна сейчас у нас заворачивает картошку в фольгу. Берем и поплотнее заворачиваем. Бери, Яна, твою фольгу. Так, для этого надо побольше, так как она здоровая. Да, вот, наверное, стой, вот так хватит. Вот так. Вот такие вот картошинки у нас получились. Их нужно обматывать плотно, чтобы хорошо они прям прожарились, такие были сочные. Оп-оп-оп. Угадай, где я? Я дома. Угадай, как я в норме. У меня цель, и я о ней помню. Я творю контент, как по... Кстати, мы еще также купили вот такие вот чипсы, мои любимые, с крабом и лимонад мохито. Прямо сейчас мы отправляемся накрывать на стол. Поехали! Вот наша картошечка жарится. Вот, вот, вот. Блин, тут ножика неудобно. Держи. В общем, ставим сосисочки, ждем, пока дожарится наша картошка. Кстати, ее нужно немножечко помешать, потому что она сейчас с одной стороны пожарится, а с другой нет. И, в принципе, все готово. Осталось положить только чипсики и налить газировки. Релакс тайм. Ну что же, надеемся, вам это видео понравилось. Обязательно подписывайтесь на канал и сделайте свою кнопочку серого цвета, потому что она должна была родиться серой, Да. а вы не хотите нажимать на нее. И обязательно подписывайтесь на наши инстаграмы, на Янин, на мой и на наш совместный аккаунт. Ну что же, всем пока-пока!